За прошедшие сутки вертолетом Ми-8 совершен облет территории Тункинского района Республики Бурятия и Черемховского района Иркутской области. Совершено 2 вылета. Беспилотной авиационной системой ЗАЛа был обследован участок Тункинского района. В настоящее время применение авиационных средств продолжается. 6 группами осуществляется наземное обследование в районе поиска. Мобильной группировкой Главного управления МЧС России по Республике Бурятия проводятся опросы населения с целью выявления новых свидетелей и обстоятельств произошедшего в 3 населенных пунктах Тункинского района. Всего в поисковых работах принимают участие 64 человека, 13 единиц техники, в том числе авиация.